Всем привет! Меня зовут Алена, и в сегодняшнем видео я буду делать камин. Сейчас скажу, что я делала камин, зачем мне еще один? Но прошлый камин я делала 2 года назад, я его отвезла на дом к своей подружке, но себе решила сделать немножечко другой и более подходящий по стилю. Декоративные камины, фальш-камины, на то они и декоративные, для того, чтобы мы могли что-то придумывать, выдумывать и декорировать совершенно их по-разному. Те, кто живут в своем частном доме, у них наверняка есть настоящий красивый камин, ну а те, кто живут точно так же, как я в квартире, деваться некуда. Мы делаем фальш-камины. Кстати, совсем недавно я вам рассказывала про один интересный YouTube-канал о каркасных домах. И сейчас немножечко напомню, возможно, кто-то не видел. Это канал моих знакомых, который называется Валдайский мастер. Они занимаются строительством каркасных домов уже более 13 лет. У ребят на канале можно найти информацию о том, каким должен быть хороший и правильный каркасный дом, вдохновиться проектами архитектуры мастеров и подчеркнуть оптимальные идеи для себя и своей стройки, тем более если вы в ближайшее время собираетесь строить свой дом мечты. Канал будет очень полезен как самозастройщику, так и заказчику любой строительной компании. Авторы канала популяризируют загородную жизнь и проектируют дома с нуля. Также рассказывают интересные истории от первых лиц на своем канале. Если вам интересна эта тема, ссылки на канал Валдайский мастер я оставлю в описании к этому ролику. Переходите по ссылкам и обязательно подписывайтесь. В строительном магазине мы купили листы пеноплекса. Можно было, конечно, выбрать пенопласт, но он из шариков и не совсем мне нравится в работе. Пеноплекс все-таки намного лучше. Он используется для утепления стен и продается, кстати, даже разной плотности. Мы выбрали самый дешевый и, наверное, с одной стороны, самый мягкий. Если у вас есть кому помочь, было бы очень здорово. Мне пилили муж и папа. От него слишком много мусора, когда пилишь пилой. Если же делаешь это ножом, то мусора от него нет. В прошлом видео про камин я резала, и режется он отлично. Единственное, что не получается у меня так ровно. Поэтому мне помогали дома все. Клеить я буду при помощи клея Титан. Очень нравится мне в работе, особенно с пенопластом и с пеноплексом. Все размеры на камин я оставлю в описании к этому видео. Также в группе ВКонтакте, в группе Telegram, везде будут размеры. Мы вырезали нужные размеры и, склеивая на клей, а затем добавляли длинные шурупы для надежности. И делали каркас камина. Кстати, по окончанию работы 4 листа нам было многовато. Один целый лист остался, и переднюю часть мы склеивали из одного листа, и осталась небольшая полоска, которую соединили, и как раз все подошло. И вот что у нас уже получается. Ой! Макроватая, кстати. Так она... И хватит, наверное. Конечно, хватит. Их же там надо не на всю прям. Вовнутрь камина я все-таки хотела сделать дрова. Распилили мы березу на бревнышке, которые вот лежат в камине. И сейчас я буду их мыть. Они, во-первых, очень сильно в песке. Хочу их почистить, привести в порядок и потом посушу в духовке. Так что сейчас начну вот это вот все чистить. Заодно уберем разных жучков, что могли тут оказаться. И можно будет спокойно брать их в руки, потому что сейчас вот это дело не пойдет. Мыла я дома в ванне без каких-то средств. Можно, конечно же, использовать какой-то порошок или моющее средство, если вы очень сильно боитесь, что оно слишком грязное и там какая-нибудь зараза. Ну что, я все помыла. Теперь они у меня чистенькие, красивенькие. Остается их высушить. Сейчас они где-то сутки постоят у меня вот в таком виде, в ведре, немного просохнут.
А затем я буду их сушить в духовке. В духовке сразу сушить нельзя, потому что они мокрые, начнет идти пар, и это не совсем хорошо. Так мне объяснил папа, поэтому сейчас они у меня сутки стоят, а завтра вечером я их уже высушу в духовке, где-то часа 2, и можно будет их использовать. Уже досушиваться внутри, окончательно они уже будут постепенно, но для того, чтобы использовать, надо высушить хотя бы так. Да, они могут треснуть со временем, но ничего страшного, это же все-таки у нас будут дрова. Ну и, конечно, я не дождалась следующего дня, а положила полностью все свои бревнышки вот так на батарею. Да, так сушить нельзя, если вы собираетесь делать спилы, она потрескается. Поэтому для спилов нужно сушить желательно естественным путем, но для бревен это подойдет. Теперь переходим к оформлению и декорированию самого камина. Я сверху буду использовать потолочный плинтус, он у меня 5 на 5 сантиметров. Зарезаем углы. И верхнюю крышку я хотела сделать более плотной, так как в прошлый раз я тоже использовала пеноплекс, он все-таки мягковатый и твердые предметы на него ставить нежелательно. Поэтому я купила в строительном магазине вот такой щит. Он из сосны и стоил совсем недорого. Он как раз мне подошел по размеру, так как он по ширине 30 сантиметров, единственную длину придется срезать. Тем временем я слегка зашпатлевала именно те места, где вкручивались шурупы, для того, чтобы в дальнейшем в этом месте ничего не проседало. Но, с одной стороны, делать это не совсем на данном моменте обязательно. Но вы заранее для себя должны придумать, какой все-таки декор сверху, как он у вас будет выглядеть. Так как у нас дома ребенок постоянно бегает, кошка, нам хотелось немножечко укрепить углы, поэтому мы будем приклеивать металлические уголки. Но перед этим я слегка прохожусь наждачной бумагой, для того, чтобы все надежно держалось. И да, пыль будет, поэтому держите возле себя пылесос, чтобы постоянно убирать. Начинаем приклеивать уголки. Отрезаем нужное количество. И приклеиваем мы это все на плиточный клей. Можно также использовать шпатлевку. Так как я не строитель, совершенно не понимала, как это правильно делать, мне во всем помогал муж. И, конечно же, я хотела его сделать самостоятельно, но получилось так, что в большей степени делала камин я только декорируя его. Наносим для начала плиточный клей, затем приклеиваем уголок и все хорошо выравниваем. Да, можно было приклеить плинтус до того, как мы ставили уголки, но мы решили делать это после. Приклеивая уголки, мы точно так же плиточным клеем укрепляли все боковые стороны. Прошлый камин я декорировала кирпичами из пенопласта. И, как я сказала, этот камин до сих пор жив, с ним все в порядке. Тогда же я его делала, можно сказать, самым простым способом, потому что я использовала просто коробки, пеноплекс, пенопласт и приклеивала на него кирпичики, после чего покрасила, и на этом все. Про размер кирпичей, они у меня были приблизительно 5 на 10, 6 на 11, 7 на 9. Я их тогда делала просто такими, какими они получались, не вымеряла никаких особенных размеров. Камин
целый уже в течение 2 лет, и с ним все хорошо. Ну и как я сказала, по ходу работы мы все-таки поменяли свою идею и решили не делать кирпичики, которые я хотела, кстати, изначально делать тоже из штукатурки или плиточного клея с помощью скотча. Я думаю, многие видели этот способ в интернете. С помощью шпателя мы сделали небольшую фактуру, и вот что у нас получилось. После того, как мы обошли все края, камин сушился у нас целую ночь. На утро можно было уже приклеивать все декоративные элементы. Я приклеивала сверху плинтус. И так как за счет того, что от плиточного клея было небольшое утолщение, я сверху срезала одну ступеньку на плинтусе, потому что она выступала. И приклеиваю я на тот же самый клей титан. В этом случае тоже можно использовать шпатлевку. Если у вас вообще есть мешок шпатлевки, то вы можете делать все одним раствором. Приклеиваю плинтус и иголочками закрепляю, чтобы он не сдвигался. Лишний клей обязательно убирайте. Столешница, я хочу, чтобы она у меня была темная, и покрываю лазурью. Очень часто спрашивали, что это вообще за состав. Одним словом, это морилка, лак, все на водной основе, и сверху покрывать ничем больше не нужно. Предназначена для наружных работ, поэтому я использую ее везде. И тем более, что мне очень сильно нравится ее цвет. Он подчеркивает хорошо фактуру дерева, сохнет быстро и совершенно нету никакого запаха. Еще у меня остались после прошлого камина небольшое количество кирпичиков. Я хочу сделать их внутри камина, но так как у меня их немного, я должна вымерить, чтобы они находились прямо посередине. Обратную сторону камина я буду делать из картона, и одного листа, который у меня есть, мне не хватает, поэтому я склеиваю его из 2. После чего посередине намечаю именно те размеры, которые мне нужны, и уже там я буду клеить. Мне нужно сделать таким образом, чтобы когда мы смотрим на камин, именно в отверстии у нас были кирпичики. Приклеиваю я на тот же самый клей. Можно в этом случае использовать термоклей, но бывает такое, что после покраски клей немножко может отходить, потому что там картон и он размокает. Таким образом, я приклеила все свои кирпичики, постаралась их расположить, чтобы они были с 2 сторон одинаково. И оставила сушиться. После этого у меня оставалось немножко шпатлевки. По бокам просто нанесла немного шпатлевки. Это делать не обязательно впоследствии. В принципе, этого толком не видно. Ну и когда у меня полностью приклеился плинтус, я шов тоже замазываю шпатлевкой. Стараюсь это делать аккуратно, чтобы впоследствии не нужно было много зачищать, потому что все-таки пыли делаем мы в квартире. Внутри свой камин я крашу серым цветом. Кстати, в ведро, в котором у меня была шпатлевка, я добавила водоэмульсионную краску белого цвета и черный краситель. Таким образом, вместе со шпатлевкой все размешала и наношу краску.
Я любитель экспериментировать, поэтому, чтобы материал не пропадал, всегда использую его в работе. Покрасила полностью все внутри, потому что потом это делать будет неудобно. И прикручиваю обратную сторону. Для начала я закрепила, чтобы понять, ровненько у меня все находится или нет, а затем просто с обратной стороны закрепила шурупами. И после этого можно уже красить внутри свои кирпичики. После того, как краска начнет высыхать, она станет немножко светлее. Шпатлевка моя подсохла, я совсем чуть-чуть прохожусь по верху, чтобы убрать шпатлевку с плинтуса, и начинаю красить. Крашу я водоэмульсионной краской, она очень хорошо перекрывает цвет, и мне понадобилось 2 слоя. Такую поверхность при окрашивании нужно первым слоем хорошо втирать, чтобы краска попала во все углубления. Тут уже можно поэкспериментировать. Возможно, вы захотите камин совершенно другого цвета. Кто-то любит яркий, кто-то любит серый, белый, кто-то любит сверху кирпичи или доски. Так как это декоративный камин, он несет чисто декоративную функцию, то использовать можно совершенно любые материалы. Тем более, что вы можете сделать просто основу, а дальше уже можно придумать по-разному. Вечерами мы всей семьей делали камин, поэтому кто рисовал с обратной стороны камина, а кто декорировал его переднюю сторону. Внутри камина я добавляю немножко белого цвета. Это я делаю с помощью сухой кисти. Просто наношу краску и растушевываю. Кстати, точно таким же образом я красила и свой прошлый камин. Ну, все, что остается, это приклеить верхнюю крышку. Я приклеиваю на клей титан и прижимаю банками, чтобы она хорошо приклеилась. После этого буду декорировать внутри. Я беру самую простую гирлянду и с помощью скрепок я закрепляю по краю гирлянду. Таким образом ее не видно, и наш камин становится с подсветкой. У меня гирлянда была только разноцветная, поэтому камин у меня получилось светиться голубым цветом. И интересно то, что после того, как я покрасила внутри темным цветом и сделала обратную сторону, камин внутри сейчас кажется намного меньше. Теперь мы можем поместить туда все свои дрова и наслаждаться результатом.
Кстати, я подумала, что, может быть, туда положу еще и большие шишки. Только с них нужно высыпать все семена. И вот что у меня получилось. Я еще ведь ничего до конца не декорировала, просто поставила его под телевизором. Мне очень нравится этот вариант, и мне кажется, он получился более добротным, чем прошлый. Потому что здесь уже не страшно и ставить что-то сверху. И так как мы делали это плиточным клеем, он стал намного крепче. Ну и вот, у меня получился такой камин. Я рада, что я успела сделать его до Нового года, потому что прошлый Новый год у меня еще был прошлый камин, и это настолько красиво и уютно дома. Кажется, вроде бы там нет огня, но ощущение тепла и ощущение того, что ты живешь в доме. Все-таки камин очень сильно меняет наше восприятие помещения. Ну и вот, это было все видео на сегодня. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, если вам понравилось. И до новых встреч. Пока-пока!